В 06:18 утра 13 января 2026 года украинские спутники наблюдения подтвердили то, чего ждали неделями. На авиабазе Энгельс-2, примерно в 700 километрах в глубине территории России, несколько стратегических бомбардировщиков только что завершили дальний боевой вылет и совершили посадку. Крупные белые силуэты Ту-160, еще разогретые после полета, неподвижно стояли на взлетной полосе, пока начинались заправка и первичный осмотр. Для Москвы Энгельс-2 по-прежнему считалось своего рода убежищем. Зенитные комплексы С-400, развернутые концентрическими кольцами, системы «Панцирь», прикрывающие малые высоты и круглосуточно работающие радары, создавали ощущение полной безопасности. Однако за этой уверенностью скрывался критический момент, точно выявленный украинской разведкой. Время сразу после посадки, когда самолеты заправлены, персонал расслаблен, а оборонительные шаблоны становятся предсказуемыми. Пока на российской базе все выглядело как обычная рутина, далеко за ее пределами уже началась активная фаза операции. FPV-дроны большой дальности двигались бесшумно, следуя маршрутам, рассчитанным для обхода основных радиолокационных коридоров. Они не летели плотной группой и не держали постоянную высоту, меняли профиль полета, проходили через слепые зоны и использовали каждый разрыв в системе ПВО. Каждая минута имела значение. Бомбардировщики оставались открытыми на бетоне, с текущим топливом и системами в режиме ожидания. Так называемое окно ротации открылось. Из украинского центра управления операторы наблюдали, как FPV-дроны продолжают сближение, преодолевая сотни километров враждебного пространства без обнаружения. Это был не массированный удар, а точечная атака, рассчитанная на самый уязвимый момент. На самой базе Энгельс-2 никто не замечал ничего необычного. Процедуры выполнялись по плану, ритм оставался привычным. Однако в воздухе, за пределами визуального контроля и еще далеко от периметра, дроны уже находились в пути, корректируя курс и скорость. Операция вошла в необратимую фазу, развязка еще не была видна с полосы, но время начинало работать против России. В 06:28 13 января 2026 года FPV-дроны нанесли прямые удары по двум бомбардировщикам Ту-160, стоявшим на основной стоянке Энгельс-2. Первый взрыв произошел в боковой части фюзеляжа, рядом с зоной обслуживания, вызвав точечную, но мощную детонацию, которая сотрясла всю конструкцию самолета. Спустя секунды второй дрон зашел с малого угла и подорвался в хвостовой части другого Ту-160. Взрыв поднял плотное облако обломков и испарившегося топлива, быстро распространившееся по полосе. Это не был единичный удар, это была рассчитанная последовательность. Пока российские операторы пытались понять, что произошло, новые FPV-дроны уже входили в финальную фазу. Камеры дронов показывали открытые площадки, неподвижные самолеты и системы обороны, еще пытавшиеся перестроиться. В 06:29 третий взрыв произошел рядом с еще одним бомбардировщиком. Не от прямого попадания, а от намеренного подрыва вблизи цели. Ударная волна повредила оборудование, вспомогательную технику и задела технический персонал. Целью был не отдельный объект, а дестабилизация всей операционной среды базы. Каждая детонация срывала работы, вынуждала к эвакуации и разрушала координацию. Системы «Панцирь» открыли прерывистый огонь. Трассеры пересекали низкое небо, пока радары ближнего действия пытались захватить быстрые цели на малой высоте. Часть FPV-дронов была уничтожена в воздухе, взрываясь на десятках метров над землей. Но даже эти подрывы выполняли свою задачу. Создавали хаос, постоянное давление и эффект насыщения. Паузы не было, четкого фронта не существовало. В 06:31 еще один FPV-дрон ударил по вспомогательной инфраструктуре рядом с самолетами, вызвав цепную реакцию автоматических тревог. Оставшиеся Ту-160 продолжали стоять на земле, заправленные и хорошо различимые с воздуха. База, рассчитанная на отражение классических ударов, столкнулась с иной угрозой – дешевой, автономной и предельно точной. Стоимость каждого дрона была ничтожной по сравнению с ценой поражаемых целей. С воздуха оставшиеся FPV-дроны корректировали маршруты в реальном времени. Одни почти вертикально снижались перед подрывом, другие выполняли резкие маневры, уходя от огня. Взрывы начали охватывать ключевые зоны базы, не в одной точке, а распределенно, чтобы исключить быстрое восстановление контроля. Взлетная полоса была частично выведена из строя, движение техники стало хаотичным.
К 06:33 ситуация на Энгельс-2 стала критической. Внутренние связи оказались перегружены, системы ПВО переключались между автоматическим и ручным режимами, приказы дробились и терялись, поврежденные бомбардировщики оставались неподвижными, а остальная часть авиагруппы оказалась запертой на земле, не имея возможности безопасно взлететь. ФПВ-дроны выполнили свою первоначальную задачу. Глубоко проникли, поразили стратегические активы и доказали, что даже база, считавшаяся неприкосновенной, может быть атакована. Это была не хаотичная серия взрывов, а точная хореография, рассчитанная на максимальный психологический и операционный эффект. С каждой секундой цена атаки для обороны только возрастала. В 06:35 небо над Энгельс-2 все еще сотрясали близкие детонации, оставшиеся дроны продолжали движение. Для российской стороны стало очевидно, это не единичный инцидент, а новая форма войны, в которой расстояние, стоимость объекта и масштаб базы больше не гарантируют безопасность. В 06:36 российский ответ наконец вошел в организованную фазу, и база перешла на режим экстренной ПВО. Системы С-400 были переведены в режим расширенного прикрытия, пытаясь обнаружить любые воздушные сигнатуры за пределами ближайшего периметра. Проблема стала очевидной с первой минуты. ФПВ-дроны уже выполнили свою основную задачу и не имели четкой радиолокационной сигнатуры для радаров, рассчитанных на перехват ракет или крупных самолетов. Тем не менее, по сомнительным контактам были выпущены оборонительные ракеты. В воздухе произошли взрывы, но они не смогли остановить общее давление атаки. В 06:38 подразделения «Панцирь С-1» и «Панцирь СМ» начали вести непрерывный огонь. Небо над базой наполнилось трассерами, разрывами и автоматическими очередями. Часть дронов была уничтожена до достижения целей, взорвавшись на средней высоте или упав за пределами взлетной полосы. Однако даже эти перехваты имели побочный эффект – полная остановка операций, экстренные эвакуации и блокировка ключевых доступов. База оказалась парализованной независимо от прямых попаданий. Одновременно был отдан приказ о немедленном взлете дежурных истребителей с ближайших аэродромов. Их задачей был не перехват ФПВ, а создание защитного купола на случай второго вектора атаки. Российская доктрина исходила из того, что дроны могли быть лишь первой фазой более масштабной операции. В 06:41 региональные центры управления начали получать противоречивые отчеты. Одни датчики фиксировали новые контакты, другие подтверждали, что ближайшее воздушное пространство очищено. Отсутствие ясности вынудило занять консервативную позицию. Все перемещения бомбардировщиков были приостановлены. Авиабаза Энгельс-2 из активного объекта превратилась в полностью обездвиженную точку. Наземная оборона также была приведена в действие. Подразделения охраны усилили периметр, а технические группы начали оценку повреждений в условиях повышенного риска. Приоритет сместился с боя на сдерживание оперативного хаоса. В 06:44 высшее командование издало четкий приказ. Немедленное перераспределение стратегических активов. Оставшиеся Ту-160 не могли оставаться на Энгельс-2 после восстановления минимальной работоспособности. Атака показала, что база больше не обеспечивает надежную защиту. Системы радиоэлектронной борьбы были задействованы на максимальных частотах. Попытки подавить любые остаточные сигналы дали ограниченный эффект. Основная фаза атаки уже завершилась. Оборона реагировала после удара, а не до него. Этот временной разрыв оказался критическим. В 06:47 небо вновь погрузилось в напряженную тишину. Новых дронов не наблюдалось, новых ударов не было. Однако ответ продолжался часами. Непрерывные воздушные патрули, радары в режиме предельной бдительности и перенастройка зашифрованных каналов связи. Энгельс-2 остался на месте, но его стратегическая роль была серьезно поставлена под сомнение. Ответ России был масштабным, дорогостоящим и технологически сложным, но он оказался запоздалым. Инициатива осталась за атакующей стороной, а в современной войне это часто решает больше, чем сами взрывы. В 06:55 13 января 2026 года реакция перешла в фазу стратегической эскалации. События в Энгельс-2 больше не рассматривались как локальный инцидент. Командование ВКС распорядилось о немедленном пересмотре всех активных протоколов, сохраняя прямую связь с Москвой. Радиолокационные станции дальнего обнаружения расширили сектор обзора. Были активированы мобильные комплексы и изменены алгоритмы обнаружения малых и нестабильных целей. Это стало негласным признанием того, что традиционные параметры больше не соответствуют угрозам ФПВ нового поколения. В 07:03 вокруг расширенного периметра базы развернули дополнительные средства РЭП. Направленные антенны и подавители начали работу в нескольких диапазонах.
Эти излучения мешали и собственным системам, ухудшая внутреннюю связь и вынуждая переходить на резервные каналы. Параллельно средства ПВО ближнего радиуса были вручную перераспределены. Машины «Панцирь» заняли новые позиции для закрытия выявленных мертвых зон. Экипажи действовали по более агрессивным правилам, что привело к превентивным пускам по неподтвержденным целям. Расход боеприпасов резко вырос менее чем за час. В 07:11 Генеральный штаб отдал критический приказ – немедленная рассредоточенность стратегических активов. Бомбардировщики не должны были концентрироваться на одном аэродроме до особого распоряжения. Это потребовало изменения маршрутов, перераспределения экипажей и роста логистических затрат. Приоритетом стало снижение уязвимости даже ценой оперативной эффективности. Истребительная авиация продолжала патрулирование слоями, демонстрируя контроль, но неся постоянные издержки. В 07:24 начались экстренные технические инспекции. Инженеры проверяли ВПП, ангары и системы снабжения под усиленной охраной. Были зафиксированы перебои электроснабжения, сбои датчиков и вторичные повреждения от близких взрывов. Нормальный ритм работы базы был приостановлен на неопределенный срок. В информационной сфере был введен частичный коммуникационный режим тишины. Несущественному персоналу запретили распространять изображения и отчеты. Внешние коммуникации были централизованы, а любые утечки рассматривались как дополнительный риск. Российский ответ теперь включал не только ракеты и радары, но и контроль над нарративом. В 07:38 была издана национальная директива провести проверки безопасности на всех базах со стратегическими бомбардировщиками. Энгельс-2 перестал быть исключением и стал прецедентом. Были назначены учения, оборонные аудиты и перераспределение ресурсов в нескольких военных округах. Российская реакция продолжалась весь день с устойчивой интенсивностью. Второго удара не последовало, но ощущение уязвимости сохранилось. Реальный ущерб измерялся не только инфраструктурой, а утратой уверенности в неуязвимости. После Энгельс-2 ее больше не существовало. В 08:06 13 января 2026 года ритм на Энгельс-2 изменился. Не потому, что угроза исчезла, а потому, что система перешла в режим сдерживания. Тревоги оставались активны, радары работали без остановки, но приоритет сместился с реакции на осмысление произошедшего. Технические группы завершили первичную оценку. ВПП оставались пригодными с ограничениями. Топливные хранилища не имели критических утечек. Ангары могли быть изолированы. Однако база больше не функционировала, как прежде. Каждый вылет требовал дополнительного разрешения и двойных проверок. Энгельс-2 превратился из оперативного убежища в объект, контролируемый собственным страхом. В 08:19 командование распорядилось о постепенной передислокации чувствительных активов. Не резкий уход, а расчетливый поток. Короткие окна, альтернативные маршруты, нерегулярные графики. Цель была проста – разрушить шаблоны. Украина использовала не только техническую уязвимость, но и предсказуемость. Это признание стало началом стратегического перелома. В аналитических центрах атаку восстанавливали по секундам, не для публики, а для планировщиков. Анализировались время реакции, цепочка обнаружения, взаимодействие С-400 и «Панцирей», момент прохождения ФПВ через последнюю линию. Вывод был единым. Оборона работала по доктрине, но среда изменилась быстрее, чем сама доктрина. В 08:41 были опубликованы новые директивы по защите стратегических аэродромов, расширили наземный периметр, ввели временные зоны исключения и разрешили развертывание дополнительных пассивных датчиков. Это было не решение, а мост, попытка выиграть время. Параллельно началась политика военная переоценка. Вопрос заключался уже не в том, как это произошло, а в том, что это означает. Энгельс-2 находился глубоко в тылу. Тот факт, что ФПВ достигли его, заставил пересмотреть само понятие заднего района. С этого момента ни одна база не могла считаться недосягаемой. В 09:05 воздушная активность была сознательно снижена. Меньше взлетов, больше тишины. Это был не признак слабости, а расчет. Следующим риском считалась не атака, а поспешное решение. Это и стало настоящим началом развязки. Не драматичным финалом, а переходом. Энгельс-2 остался, но его роль изменилась. Он стал не только элементом силы, но и оперативным уроком. Современное поле боя начинается не на границе, а в воздухе и во времени. С этого момента все последующие шаги – передислокации, доктринальные изменения, информационная тишина – стали частью одного вывода – атака закончилась, ее последствия – нет. В 10:32 13 января 2026 года Энгельс-2 превратился в символ – не разрушения, а изменений. Не было второй волны, новых дронов или повторных ударов.
И именно в этом заключался главный посыл. Повторение не требовалось. Для России удар измерялся не только повреждениями, но утратой ощущения гарантированной безопасности. Расстояние перестало быть щитом, время перестало быть союзником. В последующие дни официальное молчание говорило больше заявлений. Наблюдались скрытые перемещения, уход в более удаленные районы и полный пересмотр циклов стратегической авиации. Для Украины развязка была иной. Целью было не удержание территории, а изменение логики конфликта. Ограниченными средствами и терпеливым планированием она вынудила более сильного противника тратить больше и защищаться плотнее. Подпишитесь, чтобы получать больше информации об этом противостоянии изо дня в день.